Вы не можете продолжать судебное заседание без адвоката. В данной ситуации у меня адвоката нет. То есть вы прямо нарушаете мое право на защиту, придумывая здесь фарс, который вы называете судом. Повторюсь, я, конечно, приношу свои извинения, я посчитал, два, три, четыре, пять, Крупногабаритных лиц мужского пола, которые должны вместо этого быть в армии, обеспечиваю безопасность Дубинского, а на самом деле безопасность режима, для того, чтобы Дубинский не говорил правду о том, что происходит в стране. А вы обеспечиваете фарс под видом судебного процесса. и Прямо нарушаете мое право на защиту. Еще раз повторяю, судья слабодневный. Судья в концлагере, спортзал слабодневный. В данной ситуации у меня нет адвоката, который может представлять мои интересы. Потому что находящийся здесь господин Артеменко мои интересы не представляет. Я заявил о том, что я прошу предоставить другого адвоката. Он, соответственно, поддержал мое ходатайство. И вы не можете рассматривать данное ходатайство прокурора без адвоката в данном уголовном деле. Но таким образом вы можете позвать любого человека с улицы, назвать его моим адвокатом, который со мной не знаком и даже не выработал со мной линию защиты, и пытаться устраивать здесь судилище. Повторюсь, это не суд, это не суд. Это цирк и судилище. объясню, почему это происходит. Потому что вот эти все три судьи, которые вы видите перед собой, они выполняют задачу, которую поставил офис президента и непосредственно глава Шевченковского районного суда Марты. Эти судьи борются за свои коррупционные доходы. Потому что берут за продажи решения от 30 до 50 тысяч долларов. Басова, Слободенюка, Анмотин, выполняя функции следственных судей, получая за это взятки. Чтобы получать дальше эти взятки, вот они устраивают этот цель. Повторяю еще У меня сегодня нет адвоката в данном судебном процессе. Тот человек, которого вы вызвали мне как бесплатную правовую допомогу, он мои интересы не представляет себе. И линию защиты не ведет. Ну, это означало, так. Я думаю, не можете продолжить дальше заседание. Ну, ну, Суд констатує, що обвинувача домі, також відмовився. Я не відказувався. При цьому суд наголошує на тому, що оскільки обвинувачення не було зазначено конкретних обставин, які б перешкоджали участі захисника судовому засіданні, суд і прийняв такі рішення. Суд додається до кімнати.